Chevrolet Epica, 2007 год, 2.0 дизель. Значит, проблема следующего плана была. При начале движения и при торможении отчетливо слышны удары металлические. Вот, как будто что-то входит в зацепление и какой-то присутствует люфт. Из-за этого появляется удар. В результате осмотра выяснилось, что самая вероятная причина этих ударов — это внутренний шрус трипоид. Этот вот. Вчера его просто пошатал. Вот так вот. В разных плоскостях. Для того, чтобы понять, есть люфт или нет. Как бы люфт небольшой присутствовал. После этого проехался, и звуки исчезли. Вообще ударов никаких не было. Сегодня решил разобрать, посмотреть, в чем же дело. Значит, видно, что выработки в нем нету. Нигде. Все чистенько. Аккуратно. Никаких заусенцев нету. Вот, сам трипоид. То есть все иголки. Игольчатый подшипник тут стоит. Все на месте. Ничего не развалилось, ничего не люфтит. Поэтому причина ударов до сих пор не ясна. Что это было? Я на одном из видео нашел, значит, на ютубе, что похожая ситуация была у человека. Такие же удары были при торможении в начале движения. Присутствовал тоже небольшой люфт. Когда проверял он этот трипоид, человек поменял смазку, и звуки исчезли. Но остается непонятно, почему такой люфт присутствует здесь. Вот она немножко ходит. Граната это. Вот что это там. И как ее менять, непонятно. То ли стопор там стоит, то ли что. Что-то тут неясное. Как будто там все заделано напрочь. Вот, непонятно, что там стоит. Разбиралось все просто. То есть отсоединили шаровые, тягу стабилизатора, выняли полуось. Стоял стопор. Сейчас вот такой вот. Он вставляется вот таким образом сюда и блокирует выход трипоида. Он просто вынимается, снимается. Напакую смазку, посмотрим, каков будет результат.